а вы храпите, как бульдозер вечером, и не даете спать, или вам не дают спать, есть такой рецепт. Поделюсь. Поверьте, может, с помощью Аллаха поможет. Одну столовую ложку корня алтея лекарственного добавьте в термос на вечер и 200 грамм кипятка. Настоять. А утром уже по 30-40 грамм. За день выпейте это 200 грамм. Ладно, настой. Через несколько времени у вас будет немного кашель и мокрота будет. А вы это не бойтесь, потому что из вас выходит мокрота. Ладно? Вы попробуйте месяц, попробуйте. И не будете храпеть как бульдозер.